С вами на канале Интересная Семейка. И сегодня мы откроем такой мотоцикл. Ага. Ой. Сейчас открою. Вот так вот. Вот так вот откроем. Открыли. Нужно пока убрать. И можем распаковывать. Такой вот. Папа! И вот у нас сейчас папа придет. Да. Дай откручивать. И вот нам сейчас папа даст, чтобы открутить такой болтик. И вот такая поставочка. Вот она такая. И вот папа дал подставку. Вот нам папа дал крестиковую. Папа, мне нужен ты. И вот папа к нам. Вот. Да мне получается. Получается? И вот нам папа помог. Вот такая платформа. Ну, вот такой вот гвоздик. И сам мотоцикл вот такой. И такой. Вот такие сзади у него. Ну, он такой вот. А спереди нету. Двигается туда, туда и прямо. И назад. Вот такой вот. А подставочка вот такая вот. Вот так вот он ставится. Всем пока-пока, ребята. Подписывайтесь на канал. 100 лайков. Всем пока.